Ну что, рассказывай. Как там на личном фронте? Ой, у меня, кажется, кровь из носа пошла. Слушай, давай попозже договорим, я еще зайду. Ну чё, решила, на кого поступать будешь? Слушай, а сколько ты весишь? Уж точно меньше, чем некоторые. Что? Что? Ну что, рассказывай. У меня было 3000, где 1000? Это не я! Мама, клянусь, я не брал! Я звоню папе. Мамочка, пожалуйста, не надо, мама, это я взял, я взял. У меня было 3000, где 1000? ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3. Поехали за хлебом? Поехали. Еду. Я за хлебом еду. Блин, мы человека сбили. Валим отсюда. Еду. Поехали за хлебом. Want you better romance. I know that I'm running out of time. I want it all. And I'm wishing they stop trying to turn me off. I want it all. Танцы под фонарем, музыка так орет, скорость спать не дает, мы убитые вдвоем. Я на экране, и ты ловишь мой заряд, а мой контент как будто сладкий лимонад. И если я онлайн, ты за мной рад. Я знаю, что ты любишь лимонад. Я на экране, и ты ловишь мой заряд, а мой контент как будто сладкий лимонад. И если я онлайн, ты за мной рад. Я знаю, что ты любишь лимонад. Я сегодня шла за картошкой в огород. Ой, упала, вот это поворот. Заморала пяточку, все лицо в навозе, еще успела носик. Я сегодня... Все люди как люди, а я рука. Хорошо. Мой телефон уже трижды падал в унитаз. Не знаю как. Если какая-то тетенька даст мне подержать своего ребенка, через 5 минут он будет в космосе полет нормальный. Если мне дадут что-нибудь железное, и это ну никак не может сломаться, я его сломаю. Все люди как... Выше только небо актуально этим летом. И жги, зажигай, гай, жги, зажигай, жги, зажигай, гай, жги, зажигай, жги, зажигай, гай, жги, зажигай. I was spoken from a young age, taking my spoken to the masses, writing my poems for the people that look at me, sugar me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking. Да мы так не похожи, даже по цвету кожи. Становись в круг и руки выше, пусть нас здесь каждый услышит. Да мы так не лечу, но я лечу, но я. Hands on your body, I don't wanna wait no time. Feels like forever, even if Devo toutes tes roses, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez. Devo toutes tes roses.
сидела дома, никуда не выходила. Мальчика из армии, что? И моя соседка нас на день рождения позвала. Знаешь, меня настигают, часто любой предлагают. Я тебе прикинь, что я отвечаю. Где домашка? Ты ведешь себя как первоклашка. Ведь уважительна причина, была у меня ангина. Я не верю, я твои энки завтра все проверю. Где? I wanna but I'm broken hearted. But I like to party. Touch, but I got nobody here on my own. I wanna but I'm broken hearted. No more. О май гад! Где домашка? Ты ведешь себя как первоклашка. Ведь уважительна причина, была у меня ангина. Я не верю, я твои энки завтра все проверю. С тобой я не могу, и без тебя никак. Мой самый лучший друг и самый злейший враг. С тобой я не могу, и без тебя никак. И снова упадет разбит. Родственники и фейстайм. Мама. Дотя, привет, как дела? Папа. Привет. Есть что пожрать дома? Бабушка. Алло. Когда жениться будет? 3-летний братик. Родственники. Потому что думала, вдруг ты будешь ругаться. А мой парень непростой, он сидит уж год шестой, у него пуля в пушке для твоей черепушки. А мой парень татарин, в любви авторитарин, у него пуля в пушке, ты у него на мушке. Я давно хотел начать закаляться, и сегодня утром это произошло. ЖКХ, мечты сбываются. Они мне горячую воду отключили. Но это из разряда. Сидели две девочки на трубе, скорбили о своей судьбе. И тут труба взрывается. Газпром, мечты сбывают. Я давно хотел... No more. I wanna but I'm broken hearted. But I like to party. Touch, but I got nobody here on my own. I wanna but I'm broken hearted. No more. Когда мама спрашивает, почему ты не ешь в школе, я такой, мам, как тебе сказать, когда заходишь в столовую, там лежит батон, хлеб, и они настолько каменные, что когда пролетают мухи, врезаются в него и умирают, а поварихи потом собирают этих мух и делают из них котлетки. Когда Грязный заяц, Бакс в бане. Кидаю деньги в сауне, баксы в бане. Мешаем мента с колой, по приколу. Она прется с меня, как школота. Но я искал ее, и я нашел ее. Моя девочка девочкам всем преподала любовь. Мало такого осталось нормальных девчат. Я так давно все хотел, но я искал ее. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама.
сюда случайно подошел? Это или ты, или фотошоп? Все люди как люди, а я шибко звезда. Скажи, вкусно?